это сегодня я буду сниму, пока буду проходить испытания всякие. Я буду снимать все время на выходных, на каникулах. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и обязательно подписывайтесь на моего друга Артура Вен. Ну, а мы сегодня будем проходить испытания. Я буду много видосов снимать все время и часто. Если время будет, я буду снимать видосы. Девочки и мальчики, 23 февраля будет, который праздник, и 8 марта еще нет, но поздравляю с 8 марта вас. Мы сейчас только что пишем. Мы пришли туда. Игра будет идти до 8. Кто хочет что-то поиграть в игру, то ссылку в описании оставлю. Если получится, конечно, я оставлю ссылку в описании. Если что, видосы могут не выпускаться, но не обязательно случае. Если там 2 годика, 3 года, они не будут выпускаться, значит не смогут выпускать видосы, короче. И, кстати, эта игра, конечно, классная. Если кто играл, обязательно поставьте лайк. И подписывайтесь. Игра интересная. Сегодня что-то будем делать, и я хочу пройти все уровни. Это не гонка игра, это обычная. Так классно. Погнали на полную скорость. Ой, что будет это веселый, там короче это сразу же будет долго. Вот, дочь. Если это солдат нужно, то все будет весело, потом листу, который где стрелял, как хрень, упал, там вот спаунбоин. Вот тут и заспаунились. Такого можно видеть, башка настроение. Сегодня я буду всякие игры буду выпускать. И может и не буду выпускать. Не знаю как. Я поставлю паузу. Вот, ребята, я выехал. Вот. Бой. И сейчас погнали на полную скорость. Гони пац. Сейчас прыжок во времени. Шучу. Да, что-то туда заехал. Нет! Капец. Вы видали-то? Как мы поехали? Рано кусок поехали. Видишь, мы доехали. Ура! Ура!
ставьте лайки, если кто любит шаурму. Ну все, это вот где-нибудь синий. Это запросто. Блин, это чего не так. А ты не взял. Давай. Ничего себе. Сначала лёг один раз, потом встал один раз. Короче, мы поставим, а мы газуем не на полную скорость. Оба. Все, вообще уже не проходил. Шучу. Гоним на полную скорость. Скорость поехали. Гоним на полную скорость. Оба. Таран, сосай. Это так сильно. Такая сильная. Ты думаешь, что это слабее, а? Да я гоню на всю скорость. Ну ты чё, офигела? Нет, пожалуйста, не дадут. Все, погнали на полную скорость. Нет! Да чего ты не едешь? Удачка. Все. Все спасибо за просмотр. Всем пока.